сериал Чернобыль. 3-я серия. Очистка графита. Так вот, мы вызвали ликвидаторов, и сейчас они будут очищать графит. Да, а мы сейчас будем на это смотреть, чтобы ничего там не упало, и все нормально было. Давайте, начинайте работать уже. Давайте, живее. Так, ладно. Для начала надо... Так, берем графит. Я взял 2 графита. Давай. Хорошо, что я в одежде этой. И меня не захватит радиация. Так. Теперь берем. И вот сюда. Первый графит. Давай, кладись. И вторую. Сюда же. Все. Этот графит я положил. Ну, давай, вы работаете там. Так, ладно, давайте очищать. Очищаем. Так. Я сразу много графита возьму, чтобы мне хватило. Так, берем. И сбрасываем это все. Надо как-то поднять эту машину. Согласен. После того, как им помогли пилоты поднять автомобиль. Так, все. Главное сейчас взять и вот это весь графит отсюда чистить. Давай. Да мне летай, графит. Все. Этот графит я положил, по крайней мере. Все, пока он тут лежит. Ну, давай, ты работаешь там. Да работаю. Что-то я прям вижу, как ты работаешь, что-то. Да ладно. Тихо, не разлетайся, графит, не разлетайся. Так. Давай, очищайся. Очищайся, графит, очищайся. Блин, тут графит весь падает. Ну, давай. Ну, положись. Ладно, этот пока соберет там все-таки. Да не летай, графит, что ты так летаешь? Давай. Все. Это... Ай-яй, чуть не упал. Так. Вот он, еще один графит. Как я про него мог забыть. Ай! Черт. Что ты наделал? Я извиняюсь случайно. Давай, клади графиты. Сколько там тебя? Да блин, этот графит летает. Что это за фигня? Черт. Я не понимаю, что ты-то не работаешь? Ладно, давай.
Чё? Все втроем втроем работаем, а ты нет. Ладно, сейчас буду убирать графит. Так, этот сюда кладем. Так, давай. Опа, опа. Да, вот такой у нас груз. И теперь надо, чтобы это все увезли. После того, как это все увезли. Так, вот все это увезли. И сейчас нам надо всех эвакуировать. Срочно надо убегать отсюда, срочно! После того, как всех эвакуировали. Так, по приказу нам сейчас тут надо построить новый саркофаг. Надо поставить саркофаг. Ну что ж, давайте строить. Давайте. После того, как они построили саркофаг. Так, вот мы построили этот саркофаг. И теперь нам надо тоже отсюда убегать и уезжать. Конец сериала.